Привет! С вами Марина и Ярослава. Мы сестры, и сегодня мы приготовили, Ярослав-бургер и Марин-бургер. Сейчас я расскажу ингредиенты и как я делала свой Ярослав-бургер. Мне понадобилось булочки для бургера, колбаса, майонез и кетчуп, потом томаты, салатик, огурчики, и все, в общем. В общем, вот такой он получился. Да. А теперь, как ты его приготовила? Я положила первую булочку, потом смешала кетчуп и майонез. И положила на это 2 колбаски. Потом и все колечками делала. Потом я положила помидоры, салатиком прикрыла и накрыла потом маленькими малосольными огурчиками. И все закрыла вот такой булочкой. И получился у меня Ярослав-бургер. Вот как он выглядит. А теперь моя сестра Марина расскажет про Марин-бургер. Итак, у меня он получился таким образом, немного похожий, но он отличается только одним ингредиентом. Все то же самое, что и у Ярославы, только у меня еще печенье тук. Я не знаю почему, просто я его люблю, и я захотела его попробовать с туком. Как вы его приготовили? Итак, первое, что я сделала, это я положила булочку. Сверху этой булки я размешала майонез и кетчуп. Вот он, видите, немного есть. Вот он. Дальше я положила 2 колбаски вместо котлеты. Затем у меня 2 помидора. Далее я прикрыла 2 помидора. У меня прикрыто капустой, кусочком. И дальше малосольные огурчики. Вот он, один высвечивается. А дальше 2 печеньки тука. Тук можно брать как угодно, но я взяла с беконом, что я тогда никогда не пробовала. И у меня получился такой вот большой Марин-бургер. Я его боюсь в руки брать, потому что он сейчас весь рассыпется. У меня все полетело. Вот такие 2 у нас получились Марин-бургер и Ярослав-бургер. А если хотите, вы можете тоже такие же приготовить. А теперь нам пора прощаться. Ставьте пальчики вверх, или вниз. И пишите комментарии. А теперь нам пора прощаться. И да, забыли сказать то, что в следующем видео я шеф, или мы повара. Мы сделаем салат. Еще не знаем какой, но мы постараемся. Поэтому лучше поставьте пальцы вверх. И до встречи! Пока! С вами были Ярослава и Марина. Всем пока!